Я вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо в прямому ефірі на Житомир.Інфо Програма тема дня темою дня сьогодні є місцеві вибори 2015 року. Наступним нашим співрозмовником ми запросили кандидата на посаду міського голови Сергія Сухомлина. Добрий вечір. Вас, пане Сергію, пане Сергію. Ви доволі впевнено провели свою кампанію. Чи розраховуєте ви, що міського голову можуть обрати в один тур? Нет, я на это не рассчитываю, тем более явка достаточно на сегодняшний момент достаточно низкая в городе мире поэтому ну, действительно кампания прошла достаточно активно, было большое количество встреч, но результаты посмотрим сегодня ночью. В принципе, первые результаты по параллельному подсчету голосов, который ведет наш штаб, будут уже понятны сегодня ночью. Mm -hmm. Uh, ну Взагалі, uh, стосовно явки, явка на цих виборах є, як ви вже сказали, доволі низькою. Uh, як ви вважаєте, uh, як ви взагалі оцінюєте таку явку, з чим це пов'язано? Що така низька явка? І uh, як це вплине на вашу думку взагалі на результат виборів в цілому? Uh, низька явка обусловлена несколькими моментами. В першу очередь, Люди просто разуверились в изменениях и их ожидания изменений к лучшему, к сожалению, последние несколько выборов не подтверждались. И, наверное, это вот, вот результат, результатом этого и является вот эта низкая явка. Второй момент не пришла голосовать молодежь. Мы очень мало видим на избирательных участках молодых людей. Ну вот такая безответственное отношение к будущему города, к будущему страны тоже вот это, наверное, где-то разочарование в политике. Тут вы уважаете, что молодь, не то, чтобы бы не тикало, молодь разочаровалась в том, что вы не уже бачите. Да, я думаю, да. Все действия политиков и политики в целом не дают вот надежду молодежи на том, что изменения возможны и в скором времени они произойдут. То есть действительно политические силы, партии и отдельные лидеры упустили вот эти полтора года для того, чтобы вот показать качественные, ну, качественные изменения в стране. И вот к сожалению, такая ситуация с низкой явкой. Это не только в Житомире, это в целом по Украине явка очень низкая, и она, думаю, в Житомире где-то будет на уровне 40 процентов. Хотя многие социологи прогнозировали явку в 40 процентов. Но когда проводились социологические исследования по городу Жутомеру социологи говорили что 40 людей готовы прийти на выборы. Еще около 30 говорили, что скорее готовы прийти. Я думаю вот эти люди как, как раз и, ну, не, не пришли сегодня на выборы, хотя погода абсолютно нормальная и она вот должна была поспособствовать более высокой явке. Как mm -hmm. уважаетечудаев в нему подолывать всю апатию молодежи? Это зависит от результата местных выборов, от того, кому отдадут голоса, и те люди, те партии реально ли смогут провести какие-то изменения и изменить ситуацию к лучшему. Только реальные результаты и даст надежду молодежи и в следующий раз стимулирует их к приходу на избирательные участки. Угу. Власне, з попереднім співрозмовником ми говорили про те, що кандидати закликали одне одного бути чесними на цих місцевих виборах і уникати проблем чорного піара. Ви були одним з тих кандидатів, проти яких також розповсюджували так звані чорні агітки. Розкажіть, як вони на них реагували? Ми не реагували, і дійсно, ну, всі кандидати перед виборами обіцяють не використовувати таку технологію, як чорний піар. Но на самом деле черный пиар — это тот маятник, который, когда ты отвечаешь на этот черный пиар, этот ты наоборот раскачиваешь маятник и в любом случае эта энергия негативная к тебе вернется с удвоенной силой поэтому мы чувствуем себя достаточно уверенно и мы не использовали черный пиар на, этим, на этих выборах хотя против нас там фактически уже два с половиной месяца почти три месяца там действительно огромными тиражами издаются газеты расклеиваются листовки и так далее. Но я думаю, что если бы кандидаты, которые этим занимаются, потратили бы этот ресурс финансовый на донесение избирателю своей программы, они получили бы гораздо лучший результат, чем тот, который получит сегодня. Угу. А как вы думаете, кому могли быть выгодны такие вот черные гидки? И вообще, можете ли назвать тех, кто их распространил? Ну, позавчера задержали группу людей, которые расклеивали, э, э, расклеивали листовки э, так ну, вот по технологии черного пиара против меня и против самопомощи, против Натальи Чиш. И э, таком, при странном стечении обстоятельств у них были при себе приглашения на выборов от э, кандидата от Батькищина, от любого Владимировны. А, ну, якщо можна, скажіть власне, а за вашими прогнозами, чи буде а, гонка у другому турі такою ж брудною, як вона ну, була перед? Это зависит от того, кто попадет во второй тур, потому что та же самопомощь, она не занималась черным пиаром, так же, как и блок Петра Порошенко. Поэтому это зависит от того, какие кандидаты попадут во второй тур. Я надеюсь, что все-таки второй тур будет более чистым. Скажите, а через минуту вы какую то стратегию своей компании еще потрапляете в другой тур? Через минуту ваша компания? То, что мы видим сегодня, в первую очередь, необходима компания по мобилизации своего электората. Это, это первое, что необходимо сейчас сделать любому кандидату, кто попадет в, во второй тур. Во втором туре явка будет еще ниже, будет еще гораздо ниже. И поэтому здесь может быть абсолютно любые случайности, которые могут повлиять на, в итоге на определение результата. Если мы видим, на протяжении уже многих выборов Житомир выбирает мэра, количеством там, голосов или 17-18 тысяч. Вот это все говорит о том, что явка во втором туре будет еще намного ниже, чем в первом туре, поэтому компания должна быть направлена на активизацию, прежде всего, на мобилизацию своего электората. Mm -hmm. Скажите, а кого вы бачите своим выборцем? Это люди старшего поколения, это больше молодые люди, чем, возможно, варто, а, если мы уже загадали про молодь, возможно, варто мобилизовать молодь, чтобы она все-таки шла на выборы и а выбор решила? Ну, наверное, все-таки где-то не смогли достучаться, никто из кандидатов не смог достучаться до молодежи, и действительно этому необходимо будет отдельное внимание. Хотя мы провели достаточно большое количество встреч, и среди этих встреч были и студенты, и э, учащиеся колледжи, и ну, видно, в этот день у них нашлись другие приоритеты. Скажіть, а чи будете Ви проводите паралельний підрахунок голосів і коли вже приблизно можна буде отримати дані? Якщо не помиляюсь, Ви казали, що буде вночі вже. Да, я думаю, что реально по опыту проведения многих компаний, первые результаты появятся где-то ближе к двенадцати часам. Mm -hmm. это, с участков действительно мы ведем параллельный подсчет голосов, голосования по всей области. Первые данные появятся, я думаю, где-то ближе к 12 часам. Ну, провод был может в Нет, экзит мы не проводили, потому что ну, это достаточно сложное мероприятие и э, достаточно дорогостоящее. Если проводить экзетпол по отдельно по морской компании, мы mm -hmm. не видим в этом необходимости. А если мы говорим о экзитполе по кандидатам в местные советы, то здесь на самом деле экзит-пол результат не покажет. Потому что предварительно там проводились разные социологические исследования, и данные по округам будут кардинально отличаться друг от друга. Яркая личность кандидата на округе, независимо от какой политической силы он идет, для многих избирателей является определяющей. И поэтому здесь очень много будет сюрпризов. От ви згадали про соціологічні опитування, які були проведені за даними одного з таких соціологічних опитувань, які були оприлюднені перед виборами, ви впевнено лідирували. Як ви попередньо оцінюєте свій власний результат на виборах на міського голову? Ми зараз не можемо об цьому сказати по одній простій причині, тому що дійсно ті дані, які давав центр Разумкова, або ті дані, які давав нам КМІС, показывали э, действительно запас и определенный отрыв от других кандидатов. Но э, эти же данные говорили о возможной явке 60-70%. Mm. И сейчас на данный момент абсолютно непонятно, какой избиратель пришел и чей избиратель пришел. Поэтому результаты могут быть абсолютно там противоположные. Ну и, власне, если вы проходите до другого туру, кого вы бачите своим соперником? Ну, на самом деле, э, в данном случае мне все равно, кто будет соперником. Главное, чтобы дойти, достучаться до избирателя своей программой. То есть э, я никогда не строил компанию, мы не строили компанию против кого-то. Мы строили компанию именно для того, чтобы убедить своего избирателя прийти и проголосовать. Я вам дякую. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що знайшли час. На цьому будемо завершувати цей етап нашої програми. Не примикайте, слідкуйте за новинами на Житомир інфо. Наступним нашим гостем буде прес-секретар мережі ОПОРА у Житомирській області Ірина Кирилович. Буквально за декілька хвилин залишайтесь на Житомир.Інфо.